бабки на ветер. Куда они летят в 6 часов утра, я не пойму. За бесплатно, за дешевыми овощами и фруктами. Отмывание денег. Мужик, смотри, у тебя бумажечка сейчас расклеится. Часы 12 бьют. Нихуя не понял. Солнце вышло. Этот человек спиздил с подъезда лампочку, вставил себе в рот, и его башка загорелась. Да, хрен знает. Знает, как правильно вставлять. Глаза разбегаются. О, мои глаза! Нахуя они разбегаются? Куда? Самое главное, да? Самый главный вопрос. А что это там мог подзалупный на камнях делать?